Ну что, друзья, One More Evo — это очень крутые наушники с LDAC, Sound ID, с настройкой, как там, наушников под конкретные, как сказать, звуковые характеристики вашего уха, но это, наверное, будет не очень правильно. Сегодня мы с Полиной их снимаем. Полин, привет. Всем привет. Да, вот так вот. Почему? Потому что, вы, наверное, привыкли, что мы тестируем, как они смотрятся не только на мне. Я понимаю, что я красив как бог, но мы должны смотреть, как это будет смотреться на красивой девушке. Поэтому с вами вот One More Evo, Полина и Bubble с канала Технозон. Поехали. Короче, ребят, начинаем мы с распаковки этих самых наушников, потому что на самом деле, чтобы вы понимали, стоят они, наверное, если не как AirPods, то, наверное, очень близко с ним, а возможно в некоторых моментах и дороже. Но давайте вскроем. Блин, они запакованы. У тебя есть ногти? Надо вскрывать. О, да. Я бы мучился сейчас минут, наверное, 10, как обычно это и происходило. Слушай, смотри, какая шероховатая коробка, попробуй. Ну, такая приятная. Да, так ты подожди, Прям ты 3D, посмотри, как она открывается. Попробуй открыть. О, это как... Это магнитка. О, боже ты мой. Ты видела? Это вот так просто, должны быть, вот так вот должны быть боже. упакованы наушники. Кстати, One More, они не заморачиваются и пакуют наушники действительно классно. И вы знаете, One More достигла в упаковке каких-то, я считаю, высот. Почему? Потому что, магнитка, она действительно из очень классного материала, такого шероховатого. И ее, во-первых, не стыдно подарить. Ты бы хотел такие наушники? Конечно. Я знаю, что ты AirPods хочешь, не надо. Ее не стыдно подарить. Посмотрите, как это все выглядит внутри. Видели, какой такой кастомный дизайн? На самом деле здесь вот такая вот прозрачка есть и сами наушники. Боже ты мой. Да ладно, слышишь? О, боже, боже, На, боже. срывай пленку. Господи, это так волнительно. Господи. Полина, если бы каждые наушники, которые я обозревал, для меня было волнительно, как Боже, у тебя руки дрожат. Знаете, тут... Волнительно. Слушай, подожди, а с чего кейс? Попробуй, он холодный. Он из металла, что ли? Эм, Леха, иди сюда. Кейс металлический? Вау. Кейс металл. Или нет? Или это пластик такой? Нет, это пластик. Он- Не тач май Слушай, он реально... Ты вообще видишь? Ты вообще пробовал этот пластик? Он реально такой под металл, да? Ну, прикольно, он прохладный. Он прохладный. Такой, знаете, такое ощущение какого-то шлифованного металла. Хотя, может быть, я не знаю, или полированный, я не знаю, шлифованный. Ну, очень классно. Снизу резиновая подкладка, что, кстати, вообще ты никогда этого не встретишь в наушниках вот каких-то производителей, чтобы вот было продумано, чтобы даже кейс не скользил, понимаешь? Вот даже кейс не скользит. В твоих AirPods есть такое? Ну, давай. О, боже, они такие кстати, тяжелые. слушай, а знаешь, что... Ты знаешь, как вообще, ты видишь этот дизайн? Видели этот дизайн? Очень красивый А знаешь, что дизайн. это за дизайн? У них это называется Cat Eye дизайн. Это кошачий глаз. Ну, видишь, там разрез, вот единичка, она как разрез Вау. глаза кошачий. Вау. А мы, кстати, делали, какие мы делали наушники? Мы? Да, One More Color Buds Pro 2. Вот там было, они конкретно там Cat Eye дизайн, да? Короче, наушники реально просто мега офигенские. Вот мы уже тестировали. Ну, во-первых, здесь есть, сразу говорю, 3 микрофона для шумодава. 3 микрофона. Сверху у нас вот такая вот глянцевая поверхность. Есть кант металлический или пластиковый. Нет, скорее всего пластиковый, для того, чтобы не утяжелять. И очень мягкая амбушюра. Смотрите, вообще такая. Овальный, видите, у нас овальный динамик. И очень-очень мягкая, приятная амбушюра. Слушайте, сейчас попробуем на Полине. Во-первых, нам нужно посмотреть, заряжаются они или нет. Кейс, само собой, магнитка. Сейчас, вернее, заряжены они или нет. Они заряжены на успех. Да ладно. Заряжены на успех. Кейс само по себе магнитка. Само собой мы получим с вами автоподключение при открытии кейса. Да, вот они даже не выпадают. Леха, попробуем их зарядить или как? Или они разряжены, или заряжены? Сейчас вообще посмотрим. Мне кажется, они разряжены, но мы сейчас их поставим быстренько на зарядку. Леша, ставим на зарядку очень быстро, на быструю. А мы сейчас посмотрим с вами комплектность и почитаем, что же заявляет производитель. А дальше уже их потестируем.
комплекте у нас, Полина, как думаешь, что должно быть в комплекте с наушниками? В комплекте с наушниками должен быть обязательно чехол, но я Какой я чехол? ошиблась. Вообще ты о чем? Какой чехол? Чехол для наушников, чтобы они Оля, были здесь есть шикарными. зарядка. Здесь есть зарядка. Зарядка, боже, так неожиданно. Нет, вообще на самом деле здесь знаешь, что есть? Здесь есть сменные амбушюры. Сменные амбушюры, но немножко, знаете, что расстраивает? Допустим, Леш, вспомни, пожалуйста, в каких наушниках у нас было огромное количество амбушюр, 3 или 4, или это я без тебя тогда снимал? 3 комплекта было у нас таких наушников каких-то, не помню, там и пенные были в комплекте. Ну, здесь у нас вот такой вот. КЗшки были. Да, это КЗшки, да, КЗшки были. Там были и пенные, здесь у нас достаточно слабый набор амбушюр, честно вам скажу. И, на мой взгляд, вот на первый взгляд, они мягковаты чересчур. Хотя посмотрим, может быть, это не так уж и плохо, как я думаю. Смотрите, их 4 комплекта, что, кстати, удивительно. Обычно 3, ну ладно, 4 комплекта этих амбушюрок и зарядный кабель. Смотрим. Обыкновенная Type-C-шка. Ну, достаточно все качественно сделано. Больше здесь ничего, может быть, и не было бы, если бы еще не вот такой вот конверт. Сейчас мы посмотрим, что в конверте. В конверте. Ты видела наклеечка? О, Наклеечка боже. с медвежонком. Господи, можно на холодильник наклеить. И инструкция. Кстати, инструкция очень обширная. Само собой, есть приложение. Сейчас будем на русском есть. Слушайте, есть на русском инструкция. Вы видели? Инструкция на русском. Китайцы наконец-то научились что-то делать не только на китайском, английском, как это раньше было. То есть, короче, ребят, по мне так за комплект такой жирный плюсик. Шикарный комплект. Да ладно, шикарный комплект. У тебя чехольчики снятся тебе только в наушниках, тебе больше ничего не надо. Посмотрим на Алиэкспресс, почем они. Я вам сразу говорю, это будет вообще не дешево. Мы на сайте Алиэкспресс. Алин, ты покупаешь что-нибудь на Алиэкспрессе? Ни разу не было такого. Ну и все, Замечено, больше мы с тобой не дружим. Нет, на самом деле, смотрите, стоят они в базе на текущий момент, на момент съемки этого видео, $167. Сколько стоит Apple? Ну, где-то $100. Может, я ошибаюсь? Нет, подожди, ты путаешь. Сколько стоит Apple? Порядка 200. 200. Дешевле, смотрите, какая красота. Есть черные, есть белые. Теперь, они заявляются, что здесь есть Hi-Fi, Bluetooth 5.2 и, как всегда, One More Eva выпендрилась со своими фирменными штучками. Слушайте, у них есть таблица сравнения? Да ладно. Они почему-то начали сравнивать это с Sony VF-1000XM4, Samsung Galaxy Buds Pro и с B&O BioPlay AQ. Ни хрена себе. Ты когда-нибудь слышал про такие наушники? B&O. Это они что-то выбрали такую экзотику какую-то, которую в наших широтах конкретно не встретишь. Но о чем они начинают тут заявляться? ANC. Это Active Noise Cancellation, это значит активное шумоподавление. Используется в Manmo Eva Quiet Max ANC технология, ANC Strong, ANC Middle и Wind Noise Resistant Mode. Это когда режим сопротивления ветру, то есть повышенное подавление ветра и плюс адаптивный режим. Sony есть у нас ANC, тоже Wind Noise Resistant Mode и адаптивный режим. В принципе, в Samsung тоже ожидаемо ANC High, ANC Low, ANC Off. И в этих непонятных B&O я ошибаюсь, у меня просто их в широтах нет. Есть просто ANC включен или нет. Есть режим Transparency Mode, это режим сквозной передачи звука, то есть это когда вы слышите собеседника, вне зависимости от того, вставлены ваши наушники или нет. То есть у вас, грубо говоря, не играет музыка, но вы слышите собеседника, или, я не знаю, есть здесь такое, как в Samsung, тоже сейчас проверим, потому что в Samsung, у меня в Galaxy Buds, Леш, у меня было, знаешь как, у меня было... играет музыка, когда говорит собеседник, он гасил музыку, я слышал собеседника. Называется Ambient Mode. Возможно, но здесь не заявлен Ambient Mode. Сейчас посмотрим. Здесь заявлен пока что просто Pass-Through. При этом они, видишь, очень аккуратненько пишут, что в Galaxy Buds Pro есть просто сквозной режим, но не пишут про Ambient.
Теперь эквалайзер. Вот это то, за счет чего OneMo вообще выезжает. Это SonarVolk, Sound ID. Это очень крутая тема, которая позволяет настраивать ваши наушники, эквалайзер ваших наушников под ваши конкретные звуковую чувствительность определенных частот. Я уже показывал в обзоре OneMo Color Buds Pro 2. Очень классная тема. И в Sony есть просто свой эквалайзер. В Samsung тоже через определенные приложения это тоже можно сделать. Два цвета. Теперь ENC. Это самая интересная тема. ENC это Environment Noise Cancellation. Это когда оно гасит еще и звук окружающей среды для разговорных моментов. Это очень классная тема. Здесь она трехмикрофонная и плюс глубокая нейронная, вернее, алгоритм глубокого нейронной сети. Вот так вот. Ну, вообще-то звучит на русском языке, если перевести литературным языком, то на основе глубинного нейронного обучения, да, или как вообще? Глубинного обучения нейросетей. Вот так вот будет правильно. Да, или машина. Ну, вообще, так, вот будет пускай машина. Здесь у нас в Sony тоже трехмикрофонный, вообще во всех трехмикрофонных, кроме Sony, там два микрофона и есть Bone Conducting Sensor. Это костный сенсор, да, получается, Bone Conducting, насколько я помню. Автопауза, ну здесь они уже пошли перечислять какие-то абсолютно элементарные вещи, но меня интересуют кодеки. Значит так, здесь есть, все построено на Bluetooth 5.2, здесь есть кодек LDAC, AAC и SBC. Для аудиофилов, которые используют Bluetooth гарнитуры и Bluetooth наушники, они знают, что такое LDAC. LDAC это кодек, который обеспечивает максимальное классное качество звучания. И от этого никуда не деться. Но главное, чтобы ваше устройство тоже поддерживало и AAC, и LDAC кодек, потому что когда люди накупают себе наушников, потом подключаются, это давайте возьму пример, может быть не совсем удачный, aptX. Купили наушники с aptX, подключили к какому-то древнему смартфону, не Qualcomm или просто-напросто к смартфону не Qualcomm, у них не поднялся Qualcomm, у них не поднялся, да, у них не поднялся кодек aptX или aptX HD, и все, и мы с вами имеем говно наушники, да, на самом-то деле. Но никто же не говорит, что люди сами должны выбирать очень правильно. Ну, единственное, знаете, в чем фишка? Вот, кстати, этот BNO использует aptX Adaptive, AAC, SBC, Samsung использует Samsung Scalable кодек свой, SSC, AAC, SBC, и вот Sony и OneMo используют LDAC. Я вам честно скажу, для OneMo, для китайского бренда это огромный шаг. То есть действительно огромный шаг. Теперь подключение. Тоже они используют двойное подключение. Короче, при коннективити, при соединении с наушником, они могут работать, каждый наушник на отдельном канале. То есть, знаете, как вот эта модная фишка, там, работает ли он без другого наушника? Да, работает. В данных наушниках есть 10-миллиметровый драйвер с балансированной арматурой и плюс тюнингованный от обладателей Грэмми, вот так вот, инженеров, звуковых инженеров. На самом деле это очень круто. Ну, давайте будем говорить, что допустим, в их конкурентах, в той же Samsung, там тоже ничуть не хуже. Там 11-миллиметровый вуфер, плюс 6,5-миллиметровый твиттер, а в Sony 6-миллиметровый динамический драйвер и их там экстремальная технология, там GSEE, как они там заявлялись, очень даже интересно. Конечно же, все эти наушники имеют водозащиту IPX4, все красиво, у них тач-контрол есть USB-C и время зарядки тоже такой себе 1 час AirBuds и 2 часа кейс. А знаете, что еще интересно? Дело в том, что они поддерживают еще и быструю зарядку. За 15 минут они заряжаются на 4 часа проигрывания. И плюс еще есть беспроводная зарядка. У тебя есть беспроводная зарядка обратно? Отлично, мы это проверим. Все, в принципе. Время проигрывания 5,5 часов с ANC, 20 часов с кейсом и 8 часов без включенного ANC. Это будет 28 часов с кейсом. Слушайте, ну круто на самом деле. Очень неплохие характеристики. Ну, давайте посмотрим, что они здесь красиво. Они получили какое-то... слушайте, смотрите, они получили награду на CES 2021 за инновации. Здесь есть Hi-Res Audio Wireless, LDAC. Короче, ребята, наушники, походу, очень-очень крутые. Будем сейчас тестировать.
Полина, будешь сейчас... Музыку слушать. Нет, музыку буду слушать я. Смотрите, 10-миллиметровый DLC Diamond Like Carbon. Слушай, они, знаешь, вот что самое интересное, они настолько любят использовать, вот маркетологи, вот эти вот красивые фразы Diamond Like Carbon. Знаешь, такой бриллиант, как такой карбоновый бриллиант. Да? И все мышками. Да, не сел мишками едины, да. Ну, слушайте, они даже приводят какие-то тут замеры, но я вам скажу так, что ссылка на проверенного продавца лежит в описании под видео. Кстати, вот процесс вот этой настройки мы сейчас тоже с вами проверим, потестим. Ссылка на проверенного продавца лежит в описании под видео. Конечно же, для каждой страны цена разная, но советую перейти и посмотреть. А также, Полин, давай скажем, что надо подписаться на канал. На канал, давай. Подписывайтесь на канал. Ага. А колокольчик нажать? Нет? А, колокольчик обязательно нажмите. Где у нас колокольчик находится? Внизу. Правильно. Короче, подписываемся, нажимаем колокольчик, чтобы не пропустить дальнейшие наши самые интереснейшие обзоры. Давайте уже переходить и мучить сами наушники. Так, ну, для начала мы проверяем обратную зарядку. А как они вообще должны становиться на нее, на эту обратную зарядку? По идее, вот так вот. О, есть, было, вот сюда ты Да. поставил. Да, вот оно прожужжало. А, оно просто не горит. Да, вообще должно было. Вот здесь прожужжало. Вот, и лампочка загорелась. Все, обратная зарядочка есть. То есть, по сути, да, все отлично, беспроводная зарядка есть. Можем спокойно использовать. А теперь оценим удобство посадки. Полин, наверное, будем испытывать на тебе. Давай, О, да. пробуй. Они анатомические. Давайте начнем с этого. На них вообще написано должно быть. Сейчас, подожди, Право я и включу. лево. Включу камеру. Подожди, не торопись. Давай, Поль, оцениваем, как оно. Закинь волосы. Так, где тут право, на где другое лево? ухо. На них написано, Ну да, Полина. да, Ну, да. давай, пробуй. Так, Стой. Волосы за ухо закинь. так. Ну, во-первых, я не знаю, по-моему, ты их не так одел. Да вроде все правильно. Или не той стороной. Это правый, да, это правильно. всё правильно. Да, одевай. Так. Одевай. Хорошо засовывай. Они анатомически сели у тебя в ухо? Не, вообще прекрасно. Да? Замечательно, да. А ну, слышь, а ну, подожди. А ну, да, ну, убери волосы. Сейчас мы снимем так более детально. Ну, ты знаешь, а ну второй. А ну попробуй подергай головой, там, понаклонять как-то. Не выпадают? Да не. Вообще не выпадают? Вообще. А попрыгать? Не. Не. Короче, они подходят для спорта. Давай вот. Для спорта подходят? Ну, подожди, конечно. если ты занимаешься спортом, и ты прыгаешь, у тебя наушники не выпадают, то что? Это не то. Почему? Это не то. Почему? Какие ты для спорта бы использовала? Ну, конечно же, беспроводные. А почему это не то? Блин. Ну, мне нравятся, прикольные, классные и стильные, кстати. Стильные, но они беленькие. Если были бы черненькие, то это, наверное, тебе не пошло. Ну, и белый, и черный вообще, это прекрасно. Ну хорошо, давай я сейчас на себе попробую, и потом буду уже настраивать их. Теперь буду пробовать я, насколько они удобны, правое ухо. Слушай, а действительно садятся прикольно. Да. И вообще, то, что они, конечно, немного выступают, но это из-за микрофонов, которые для АНЦ и ЕНЦ служат. Слушай, ну они действительно прикольно. Сейчас мы... Оно того стоит. Ну, пока что мне нравится. Сейчас мы попробуем их подключить через приложение OneMore Music. Даже есть приложение какое-то. Так, а у них есть специальное свое приложение. С ума сойти. Привет, так подожди, в айфоне ты когда используешь наушники, у тебя же там тоже Мне есть просто- раздел меню? Да Где? мне просто подключить Bluetooth и все. Так первичная настройка должна пройти через что-то. Нет, там так нет. Сейчас смотрим, доступные устройства. Mi Smart Band 6. У кого Mi Smart Band 6 у нас? Или их надо засунуть? Тихонечко. Сейчас мы их засунем. И откроем, чтобы не нашли в режим сопряжения. О, видели? У меня появилось подключиться. Устройство будет видно на устройствах, связанных с аккаунтом, моим подключением. Как все просто.
Это просто. Ну, прикольно. Первичное подключение, смотри, все, он подключился. Нажимаем «Готово». Заходим в информацию. Сейчас он работает с SBC кодеком. Я могу включить AAC кодек. Да, в моем смартфоне нет LDAC. Ну, есть как есть. Давайте уже тогда не будем его сильно критиковать, потому что, по-моему, LDAC у нас вообще в каких смартфонах поддерживается? Сонька же. А? Или... Я даже В не... Соньках, я знаю, 100% есть, в топовых. Но вопрос же ж не только... Ой, куда я дел? О, смотрите, у меня в приложении One More появились наушники. Давайте выберем беленькие. Показано, как они вставляются. Поняли? Здесь есть минимальная инструкция. Режим прослушивания. Коснитесь и удерживайтесь в течение 1,5 секунд, чтобы переключить режимы прослушивания. Что мне это дает? Ну ладно, это мы сейчас будем разбираться. Воспроизведение паузы. Дважды коснитесь наушников. Понял. Это воспроизвести. И пауза. Дважды коснитесь наушников. То есть такое цикличное действие. Голосовое управление. Голосовое управление на мобильном телефоне. 3 раза коснитесь наушников. Понятно. Будем и ответить, положить трубку. Ой, оно, видите, я нажал, и оно у меня сработал микрофон. Все, и ответить, положить трубку, дважды коснитесь наушников, левый, отклонить вызов, дважды коснитесь наушников, левый, правый, ну вернее, ответить, дважды коснитесь наушников, левый, отклонить вызов, дважды коснитесь наушников, левый, правый, короче, как-то так. Вы можете, вот это классная фишка, знаешь, что это такое? Это персональный тест на прослушивание, чтобы получить наилучшее впечатление от прослушивания в наушниках. Это значит, он тестирует твои уши и понимает, какие частоты ты слышишь, и настроит наушники так, чтобы ты слышала максимально Вау. тест. Да. Вау. Давай я тест запущу и посмотрим, что у нас из этого получится. Интересно. Ну, интересно. Я тебе скажу, в Apple такого нет. Нету, Нет. к сожалению. Всё, там все настроено под уши Тима Кука. Нажимается просто Get Started и все, наушники подключены. Теперь создаем свой Sound ID профиль. Нажимаем Start Test. И выберем треки, которые мне нравятся. Ну, мне нравится, допустим, Distort гитара. Оу. Сейчас звучит в наушниках роковая композиция, и я могу переключать между двумя вариантами. Если мне нравится А или Б, то я, значит, просто перехожу дальше. Если я не чувствую никакой разницы, нажимаю No Difference. В данном случае я не чувствую разницы. Теперь мы используем... О, здесь мне Б нравится. Теперь здесь тоже мы слушаем сэмпл. Здесь мне А нравится больше по воспроизведению. О, здесь более басы наиграются. Да, здесь Б нравится. Ой. О, здесь Б однозначно. Здесь я не чувствую разницы. Здесь А. О, здесь вообще прям изменилось звучание у меня. Все, и он создал ваш звуковой профиль. Теперь, когда вы слушаете музыку, вы включаете Sound ID, ну здесь в данном случае я создавал профиль для роковых композиций, вы включаете Sound ID и слушаете музыку с конкретной настройкой под ваши уши. Вот у меня сейчас Sound ID включен. Ну что, будем тестить качество звука? Кстати, Конечно. можем тебя тоже потестить. О-о-о. Я не знаю, насколько тебе будет нравится или нет. О, у меня первая вкладка Pornhub. Так, ну что, я стартую роковую композицию. Воу! Это жестко вообще. Леха, мне надо, чтобы ты это послушал. Потому что это, по-моему, звучит просто-напросто охренительно. Потому что я что-то, мне кажется, что Альдака у тебя нет, да? У меня Эльдака нет, у меня AAC есть. С нами Леха. Включаем? Да. Но здесь мой Sound Profile. Sound ID Profile. Угу, ну-ка. Чуть-чуть поднавали. Здесь можно хорошо поднавалить. А? Пойдет?
Слушайте, короче, я вам говорю, мое впечатление от проигрывания роковых композиций, это конкретное такое, знаешь, Звучит хорошо. звучит, объемный. звучит объемный такой звук, реально слышно. Вот если сцену разделить, то я нахожусь где-то вот прямо в центре сцены, и я отчетливо слышу разделение вот этих вот всех. Сейчас дальше будем слушать. Вообще у меня был опыт использования One More. Сейчас. Слушай, я не знаю, как мне это записать, допустим, для вас. Ну, мой микрофон вообще абсолютно не передаст. И, кстати, я нажал на паузу случайно. Мой микрофон абсолютно не передаст ничего. Потому что звучание действительно очень трудно передать через какой-то микрофон. Ты должен это слушать своими ушами. По поводу роковых композиций, действительно, вот я, во-первых, выбирал их для рока, потому что я люблю слушать некоторые моменты. Насчет композиций, где есть у нас что-то более такое полегче. Сейчас послушаем. Ну, слушай, вот классно звучит, вообще просто классно. Знаете, что я вам скажу? Звучит дорого. Здорово. Здесь хорошая басистость. При этом, если включен мой Sound Profile, я еще при обзоре One More Color Buds 2, когда при Sound ID профайле, когда я выключал, ну вообще его невозможно было слушать, ну не настроено. На, одевай, сейчас будешь слушать, Ого. как это звучит. Давай, одевай. Какая музыка тебе нравится? Попса. Попса. Понятно, Конечно короче. Уволить. Леша, уволить завтра же. Нам с попсой здесь делать нечего, а вот есть поп. Не, хип-хоп, ну ладно. Хип-хоп? Ну Хип-хоп. давай хип-хоп, короче. Давай хип-хоп. Давай первую попавшуюся. Давай фрик-стоп. А? Давай фрик-стоп. Хип-хоп. Я так сразу. Поля, ну-ка. Шикарно. Я улетела в космос. А ты меня сейчас слышишь? Вау. Короче, она меня не слышит, пацаны. Очень дорого звучит. Можете Очень дорого. обсуждать в комментах ее полностью. Что? Ты меня Охренительно. не слышала, да? Нет. Отлично. Это прекрасно, особенно в маршрутках. Да не, подожди, Берите. ты не все слушала, слушай Я не все дальше. слушала. Нам еще важно проверить микрофон. Микрофон. Да. Микрофон на то, вообще АНЦ, ЕНЦ, насколько это все будет классно звучать. Сейчас, подожди, другое. Ну, действительно, знаете, звучание, вот если сравнить, у меня были Samsung, как они называются? Samsung Buds Да. Pro, у меня были Pro 2. Я вам скажу, звучали они неплохо. Ты нормально? Вообще ничего не слышу. Да, а музыку не слышишь тоже? Ничего не слышу. Музыку тоже не слышишь? Нет, слышу музыку. А как музыка? Ну, прикольная, но не в моем вкусе. Но хорошо звучит. Прикольно, они в моем вкусе. Скажи мне, ответь мне на такой вопрос. Тебе комфортно их слушать, имеется в виду по звуку? Вот есть какие-то, допустим, там басы какие-то, может быть, заваливают, либо там что-то слишком пискляво? Нет, я бы сказала, что очень хорошо звучит. Очень хорошо. Очень. Но это ты, кстати, слушаешь без моего Sound ID профайла, который я отключил. То есть ты Это слушаешь вообще вообще волшебно. слушаешь в стоке. А, кайф. Давай. А что ты слушаешь такое? Что тебе там кайфует сейчас? Слышишь, такая услышала что-то, такая, кайф. Вообще, что ты слушаешь? Ну, Ты что ты включил? Ну как? ну такое, лаунж, музыка такая. Да я про наушники спрашиваю. Нормально, да? Короче? Ну как? Ну такое, лаунж-музыка. Короче, человек погрузился полностью. Тогда мы тебя сейчас чуть-чуть в электронику. Кстати, электроника, я электронику могу оценить. Очень люблю я из этого раздела. Практически все обзоры наши связаны с музыкой именно из этого раздела электроники, которые есть на Шикарно. Epidemic Sound. Дай послушай, что ты там слушаешь? Шикарно. У тебя все шикарно, да? Да мне вообще по кайфу все. Они классные. Да. Песня говно.
Слушайте, ну действительно очень неплохо звучат. И из того, что я брал из Китая когда-либо, это одно из лучших. Я не говорю сейчас, там, если сравнивать с Anker, как многие говорят, потому что Anker это отдельная тема по наушникам. И Anker у нас еще будет на канале. Но давайте мы на текущий момент еще протестируем ANC и протестируем с вами, конечно же, разговорные динамики, ну, разговорный режим. Насколько меня будет хорошо слышно, очень меня это просят делать. Насчет звучания, ну, мне трудно вам передать. То есть я-то вам рассказываю свое субъективное мнение, но вы должны понимать, что в данной штуке есть вот этот вот Sound ID, который, если вам изначально не нравится, как они звучат в стоке, вы всегда можете создать Sound ID профиль, в котором настроятся наушники, эквалайзер настроится под конкретно ваши музыкальные предпочтения, индивидуальные. Теперь я включаю режим сквозной звук. О, ну поговори что-нибудь. Сегодня погода хорошая. Охрененно, а можно еще усиление голоса сделать. А ну говори. Сегодня погода хорошая, через 300 метров поверните налево. Ох, охренеть. Леха заулыбался. Через 300 метров поверните налево. А ну сейчас я включу музыку. Мне интересно, как работает сквозной режим именно здесь, в этих наушниках. Так, у меня сейчас играет музыка. Попробуй что-то говорить. Прекрасная погода. Сегодня у нас Еще говори. солнечно, отлично. 31 градус у нас за окном. Замечательный день вообще. Ну нет, это не работает как на Samsung. Я вам сразу говорю, это вот их отрицательный момент, что в сквозном режиме я прекрасно слышу то, что происходит вокруг, но только не в момент воспроизведения в музыке. Конечно, в Samsung, в Galaxy Buds Pro 2, которые у меня были в режиме сквозном, он даже в моменты воспроизведения музыки он глушил музыку, и я слышал собеседника. Здесь, к сожалению, сквозной режим. А ну, сейчас вот в простом сквозном еще попробуем. Поль, говори что-нибудь. Сегодня замечательный день, замечательный, просто А ну замечательный. подожди, еще раз. Обворожительный день просто сегодня. Да. Ты говоришь, что я красив как бог? Да, Ага, да. все понятно. Короче, нет, ребят, сквозной так не работает, как, допустим, на супер брендовых каких-то штуках, но давайте вот все-таки мы будем говорить правду о наушниках. Слушай, почему они холодные? Вот реально, для меня это реально не так. Ну, я бы не сказала, что они прям холодные, может, потому что у меня руки теплые. Может быть. Или Но холодные. здесь режим сквозной работает не так, как хотелось бы. А теперь включаем ANC. Вау. Вау. Вот ANC здесь реально... Я сейчас вообще ничего вокруг не слышу. Слушай. Вот ANC, то есть шумодав здесь работает просто шикарнейше. Сейчас мы его отключим. Выключим. Сейчас ты удивишься. А Давай. ну-ка. А Одевай. ну-ка, давай-ка. Сейчас ты поймешь, что такое режим ANC, сквозной и все остальное. Давай, одевай. О, Одевай. Вообще ANC здесь просто шикарный. Подожди. Подожди. Ты сейчас меня слышишь, правильно? Ну да. Да? А сейчас? Вообще ничего не А слышу. сейчас меня не слышишь, да? Шикарно. А вот так Блин. вот в сквозном режиме? Ну, слышу. Ты меня классно, именно голос начала Да, слышать, я тебя да? очень хорошо слышу. Да. А вот так не слышишь ничего. Вообще ничего не слышу. Слушайте, ANC просто шикарнючий. Я вам серьезно говорю, это... Шикарные наушники. А? Получается сквозной, это же есть ambient mode. Нет, ambient мод это когда у тебя еще играет музыка, и он гасит музыку, и ты слышишь голос. Да. А здесь такого нету. Вот в чем вопрос. То есть он просто сквозной. Если ты идешь в наушниках, то да, ты слышишь, допустим, что происходит. Ты можешь включить сквозной режим, но нету вот именно этого ambient мода, когда он работает с музыкой. Вот в чем фишка. Ой, я нажал на этот. У них есть еще обновление прошивки. Да Это ладно, что такое? слушайте. Как это прошивки? Ну вот каждый раз я сталкиваюсь с тем, это просто фиксы, оптимизация и фиксы, нет ничего такого, чтобы добавляло что-нибудь интересное. Есть смарт-воспроизведение, автоматическая пауза и воспроизведение, когда вы вытаскиваете наушники, они останавливаются и воспроизводят музыку. В пользовательских настройках вы можете кастомизировать ваши вот эти вот двойное нажатие, тройное нажатие, что именно должно происходить при каких-то кастомных нажатиях, при ваших пользовательских нажатиях на конкретный наушник. Ну, Sound ID мы с вами уже
разбирались, настройка Bluetooth – это приоритет стабильного соединения, либо приоритет качества звука. Вы здесь тоже можете жертвовать, допустим, стабильностью в ущерб качеству, или жертвовать качеством в ущерб стабильности. Вот так вот это будет правильнее. И есть успокаивающие звуки, которые, честно говоря, в OneMo, ну, полная гадость. Во-первых, они грузятся долго, во-вторых, там они такие, знаете, жестко повторяющие, еще слышен звук склейки. Теперь, Леш, ты нам поможешь с Полиной сделать тест микрофона? Возьми Полинин, ну, вы вместе с ней, наверное, пойдете с микрофоном. Я сейчас тебя набираю, говорю, а ты слушаешь меня, вот потому что здесь ENC, вот этот вот Environment Noise Cancellation, он работает на постоянку. В приложении нет никаких опций, которые бы убирали его, или включали, или выключали. Все, я набираю тебя, ты знаешь, что делать, наставишь на громкую, да, и прям вот записываешь. Я набираю Алексея, я вам объясню, в чем фишка. Дело в том, что сейчас, чтобы вы понимали, у нас в студии работает напольный кондер, он очень шумный. Обычно на съемках мы его гасим, вернее на монтаже, потом гасим шумодавами. Сейчас включил на громкую, вот мы с Полиной тебя слышим. Слушай, как я тебя классно слышу. И мы тебя тоже хорошо слышим, в принципе. Ты меня хорошо, но при этом, Леш, я только что рассказывал зрителям, что у нас стоит прямо под съемочным столом напольный кондиционер, который мы гасим обычно на монтаже, с помощью чего? Шумодава. Правильно, мы используем специальные шумодавы при монтаже, которые убирают этот звук, просто фильтруют. Но на данном этапе у нас не используется шумодав, потому что мы пишем просто-напросто звук с телефона. Я не знаю, слышишь звук кондиционера? Нет. Я слышу только тебя вообще, когда ты говоришь, а так вообще в основном полная тишина. Ты хорошо слышишь, правильно? Да, тебя отчетливо слышно, никаких шумов лишних, просто слышу отлично. Хорошо, отлично, я тебя вообще слышу шикарно. Хорошо, возвращайся, в принципе, вот он понимает, что он все проблем. Все. Чтобы вы понимали, как работает кондиционер, шум, я сейчас подойду к нему, возможно, исчезну из кадра, вы услышите, Леша, не ставь сюда шумодав. И вот так вот этот кондер работает у нас постоянно, он достаточно шумный, поэтому шумодав здесь, срабатывает. То есть для общения их тоже можно рекомендовать. Короче, ребят, на самом деле, Полин, твое мнение, наушники стоящие, они стоят своих денег? Вот, допустим, давай, если так вот брать, $165. Конечно, я бы даже их и не одну пару купила. А, кстати, они совместимы с айфоном. Ну, конечно, естественно. Шикарно. Вообще дизайн красивый такой. Давайте так, красивый дизайн, да. Хорошее качество звучания музыки, есть активный шумодав, есть подавление шума окружающей среды при разговоре ENC, но есть и минусы. Видите, как оказалось, что вот этот вот режим сквозной, он не имеет ambient мода, который бы приглушал бы музыку при разговоре. То есть это фактически, знаете, такое в ручном режиме вы можете включить и что-то услышать, да, там в сквозняке. Грубо говоря, там по тройному, по двойному нажатию сделать так, чтобы он включался автоматически. В остальном всем наушники действительно мега шикарные. Даже учитывая их стоимость, они стоят своих денег. За свои деньги это вот такой вот топчик из Китая. Мы сейчас не будем сравнивать их с другими моментами. Если вам интересны другие моменты, конечно, переходим на канал, смотрим. Слушайте, вообще классно. Я открываю, закрываю, у меня там появляются вот эти уведомления в смартфоне, вот устройство подключено, 100% заряда, то есть очень классная штука. Поэтому по звуку, вот давайте мое резюме по звуку. Для меня хватило всего и басов, и высоких, и средних частот, но при условии использования саунд-профайла. Я, конечно же, вам не показал, но без саунд-профайла я их слушать не могу. Для меня звук плоский и, честно вам скажу, он не достоин тех денег, не стоит тех денег, которые есть. Вот именно вот этот вот саунд-профайл, он и создавался для того, чтобы сделать эти наушники максимально удобными и с максимально высоким, скажем так, качеством звучания конкретно для ваших ушей. Да, устройства Soldac у меня нет, и, наверное, я буду рассматривать покупки какого-нибудь плеера, либо какого-нибудь смартфона Soldac для того, чтобы слушать музыку, но наушники у меня уже есть. Еще есть беспроводной зарядочкой. Рекомендую, Полин.
10 из 10. Все, супер, ребят. С вами был Бабл и Полина на канале Технозон. Пока.